За прошедший год нами подписаны основополагающие меморандумы. Это меморандум между Национальным агентством, по энер... нашим агентством и Академией наук о сотрудничестве, который творчески развивается на протяжении уже почти года. Подписаны меморандумы с коллегами из России налажено тесное сотрудничество с европейскими институциями. И в том числе, прежде всего, хочется отметить результаты работы первой ассамблеи стран восточноевропейского сотрудничества, основанной на базе шведской инициативы. Как вы знаете, по результатам этой ассамблеи, первой ассамблеи стран восточноевропейского сотрудничества было принято решение Украина как единственный пока реципиент в этом процессе получила возможность выполнить 8 проектов на сумму более 130 миллионов евро из которых порядка 100 миллионов евро это кредиты международных финансовых организаций, такие как Европейский банк реконструкции и развития, Европейский инвестиционный банк, Европейский Нордик Инвестбанк и НЕФКО, и более 30 миллионов евро это безвозвратные средства, которые вносились в этот фонд, донорами, это и Евросоюзом, и странами Евросоюза, и в том числе и Украиной. Как вы знаете эта работа продолжается и идет дальнейшая работа по, по дальнейшему отбору проекта пока украина является единственным реципиентом имеет преимущественное право на привлечение этих средств это как вы понимаете эти средства превышают э, объем средств которые даже выделяются нашей государственной целевой э, экономической программой на эффективности на разогрежение развития возобновляемых источников энергии то есть это серьезные привлечения инвестиций. Также нужно отметить и э, успешное завершение работы с Мировым банком по привлечению кредитных средств в Украину для выполнения энергоэффективных э, проектов. Это кредитная линия Мирового банка в размере 200 миллионов долларов, которая идет через э, наш Укр -Эксимбанк. И это основополагающие такие направления, которые говорят о том, что агентство в целом свое предназначение оправдывает. То есть идет тесное взаимосотрудничество, привлечение инвестиций в самые нужные для нас сегодня отрасли. Как вы все понимаете, имея Такую отсталую позицию в части потребления энергоресурсов на развитие ну, в нашей экономике, занимая одно из последних мест в Европе и мире по объему использования энергоресурсов на выработку валового национального продукта, это основная задача структурирования нашей экономики и изменения, повышения конкурентоспособности наших предприятий и в целом нашего всего хозяйства. Одновременно с усилиями правительства в направлении повышения энергоэффективности, конечно, основную роль здесь играет рост цен на энергоносители во всем мире на, ну, на все виды энергоносителей. И они на сегодняшний день, конечно, играют решающую роль в изменении структуры нашей экономики. На сегодняшний день мы уже не видим предприятий, например, маслоперерабатывающих, маслоперерабатывающих заводов, которые бы не использовали лузу семечки на получение тепла для своего производства, то есть или электрической энергии ну, то есть эти проекты по использованию отходов производства вторичных и других ресурсов, они развиваются самостоятельно, действуют принятые нашим законодательством преференции на внедрение таких проектов и технологий преференции на ввоз энергоэффективного оборудования, все это продолжает способствовать развитию в бизнесе энергоэффективных технологий и внедрению этих энергоэффективных проектов.